Всем привет, дорогие друзья, с вами я мистер Айс, и сегодня у нас грифер шоу в Майнкрафте, Pocket Edition. Я, конечно, уже за грифером, но сейчас я вам покажу, что я все-таки за Гриферу. Дорогие друзья, кстати, меня забанили на сервере из-за того, что я просил креатив, ну, типа, ГМ, геймод, и меня забанили. Я теперь по никам ВВВ. Вроде бы пока не банят, просил их, в шмотки не дали, но зато эти козы поплатятся. Ну, уже один из них поплатился. Что, кстати, я сделал, дорогие друзья? Сделал я просто пипец, какую громадную стену. Да, наш <laughs> такая музыка звучит. Ну вот, видите, вроде бы такая кроватка у меня, на самом деле, у меня тут тает такой тайник. Я открываю, и тут у меня сундук такой стоит, который я тоже зову. У меня тут шмотки, алмазы всякие. То есть вы прикиньте, как я все это умно сделала, дорогие друзья. Это у нас первая серия. И как загриферить любого. Есть на одном сервере, он такой не очень популярный, но я играю на вот одном сервере, где 15 человек. Ну, я сейчас один на этом сервере. И когда ты один, и нет привата, то ты можешь ломать всякие алмазинки, боти, все такое. И спустя этого я загрифер. Вон там замок. Плохо видно. Вот там, кстати, дом стоит. Раньше у меня, дорогие друзья, сейчас я вам покажу. Раньше у меня, вот, видите, этот замок был, но теперь он сейчас достался кому-то другому, и я его просто ненавижу. Но сейчас у меня замок покруче, реально. Я его еще пока не достроил. Так, давайте посмотрим, что у других. Как за Грифер, я реально один на серваке. Вот, ВВВ, просто ник ВВВ. Регистрация тут вообще недолго. Пусто, пусто, пусто. Ну так себе, короче. Дом красивый, но вещей нету, говно. Тут у нас тоже ничего нету, корпоратор. Наковальня стыр. Давайте наковальню стырим потом. Так, дорогие друзья, сейчас стырим. Кстати, этот замок пипец какой маленький сейчас для меня. Он просто пипец какой малюсенький. Я реально не понимаю, у меня и тут замок побольше. Я реально говорю. Тут у нас что, наковальни нету. Можно дать как аппарат, что я сделаю? Что. Вот, блин, а у меня кирка исчезла. Гуд короче. Блин, баги на Баги, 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 баги. Тут, кстати, да и, друзья, был сундук. Помните, в этот дом тут был стоял сундук, и все-таки его загрифили. Вот, кстати, я могу вон тут дом загрифить с блоками. Но не знаю, может меня забанят или нет. Ну, кстати, дом реально красивый мне он нравится, загрифить-то хочется. Но ладно, потом, когда алмазики, алмазики у меня закончатся, тогда я закреплю их. А вот так все нормально пока. Ну-ка, давай, беги. Кстати, замок реально очень большой. У меня самая большая стена. Сейчас вот это самый большой дом, вообще говно. Но у меня, не знаю, по массиве. Я потратил где-то стак стаков реально, чтобы это все построить, потому что это нереально. Короче, я прирожденный грифер в Майнкрафте. Дорогие друзья, тоже так же самое делайте, только поздно ночью. И все заменивайте, чтобы не было палевно. Если у вас там найдут алмазы, то сразу вам жоп. Почему? Потому что надо прятать всякие алмазики. Не, носи... не носить алмазный шмот. А то, вот, дорогие друзья, вы понимаете, что если ты там за грифером какого-то чувачка... У него там стырили алмазы. А ты такой был уже вчера бедный, а уже сегодня такой богатый. И тебя забавим, потому что ты подумал, что это ты все-таки вот этот самый загрифер их, а ничего не поймешь, скажешь, нет, нет, это не я, не я, и все-таки вас, дорогие друзья, загрифер, потому что вот так вот тоже. И это тоже случается. Так что вы не думайте, то, что все это так легковато на самом деле нет да нельзя вот только вот есть конечно маленькие баги на серверах лаги разные ну вот надо тырить вещи сейчас как я потому что надо вещи реально тырить очень хорошо чтобы они не были заметны что я хочу сейчас сделать по своему плану? Я как сейчас грифер буду, ну пока не буду сейчас гриферить. Я сейчас хочу тут сделать какую-нибудь деревню, типа, чтоб общага не общага, но какой-нибудь дом красивенький, себе деревянный, ну все, понимаете. Все это, конечно, я буду потихоньку гриферить, конечно, кто-то будет другого банить, может быть, меня забанят, если у меня шмот найдут, есть, конечно, такие вот но это все равно, да и, друзья, рисково для вас. Вы делаете на свой страх и риск. если вы там снова спалитесь, то это вам жопа реально. Что еще говорить? Надо гриферить. Я не знаю, я сейчас гриферю вечером. Очень легко. Я просто тупо э, зашел в какой-то дом, залез в сундук, и там были алмазы. Я из -за алмазов, у меня еще было дерево, я из алмазов сделал себе алмазную кирку, сломал алмазы, и все нормально стало, и за грифер отломал, сделал бронюси. Короче, все как круто, все как прикольно. Мне нравится, короче. Да. Говорили, мы тебе вещи не дам, пошел в жопу, сейчас я их разгриферу нафиг. Ну, не знаю, может скажу, что, что это я все-таки меня раскрыл, что я один был вечером на серваке, если я, конечно, могу, если они, конечно, тупые школьники, то можно от них сказать, не, я вчера вот эту самую э, кашку кушал, я там вчера уроки делал, не я не был, я только зашел на часок, поигрался там. А эту стену я там завтра утром построил рано, когда я там шел в школу». если такие -то, тупые реально, то ну, так вот можно брехаться, там сказать, типа, это не я, это не я. Да и вообще тут все админы, можно сказать. Это вот что скажут. Кто за грифер? Кто за грифер, блин? Я не знаю, но мне уже просто интересно, кого забанят. Там забанят какого-то игрока. Я хочу с... один троф, какой-то игрок есть. Я хочу с ним гриферить. Такие по ночью всем приветки. Не, испанта я очень сильно гри... за их, У меня 3 хп, блин. Да будет умереть да короче реально очень круто да у меня вот такой -то. замок хочу построить еще там повыше опять не опять будет последний слой что там еще стоит надо да, и уже стоит строй строй строй, строй да не друзья реально уже устал стоит мне же глаза закрываются так, ладно. Хочется уже просто вот, поиграть в Майнкрафт, как-то поживать, но не копать всю границу. Хочется какой нибудь деревню уже делать. Реально там дерево добыть-то да, да, достать и пошел там копать. Что-то мне хочется сейчас. Просто тупо. Так, сервер реально маленький, мало игроков, блин, камень упал. Мало игроков, но все-таки... Я вот один сижу, я вам даже могу показать. Вот видите, вы, вы, вы. короче, все нормально, дорогие друзья, не спорьте. Вот такой такие я вам советы. Да. Ладно, дорогие друзья. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, мистер Айс. Может быть, завтра вечером тоже будет грифер шоу. Всем пока-пока.